Интернациональный internationale Zusammenarbeit, то есть немецкое общество по международному сотрудничеству. Задача этой организации ⁇ это, в принципе, оказание технической помощи странам развивающимся с переходной экономикой, сотрудничество с развитыми странами в той или иной плоскости и так далее и тому подобное. Проект для бизнеса Украины. Данная программа является программой поддержки экспортно-импортного потенциала бизнеса стран-партнеров. К этим партнерским странам Германия относит и себя. То есть она рассматривает свои отношения с Украиной в частности в двустороннем порядке, как дорогу с двусторонним движением, как программу вин-вин ситуации, выигрышную для обеих сторон. это мы хорошо зашли. Мы зашли в правильную аудиторию, мы зашли к правильным коллегам, мне кажется. И сейчас, с другой стороны, передо мной сейчас стоит очень серьезная задача показать вам тот инструмент, который находится пока еще только в наших руках, но мне хочется представить его так, чтобы эта правильная, адекватная, классная, профессиональная аудитория тоже смогла его правильно и оценить, и правильно им воспользоваться.